Друзья, хочу представить вашему вниманию вот такой набор ремонтный для ремонта сотовых телефонов, часов и разной другой мелкой бытовой техники. Набор идет 38 в одном. Так он выглядит, такой маленький, компактный. Так, вот так он открывается. Вот с такой вот подставочкой. Так, идет непосредственно сам держатель. Тут наконечник прокручивается. Это у нас идет такой удлинитель. Магнитный. И также вот идут у нас разные тут шестигранники мелкие. Вот их размеры все. Мини-отвертки такие мелкие. Прямые, крестовые. Вот, и разные такие вот штучки. Также эти биты идут на магните. Вот, видно, они на магните. Вот, так что вот тоже такой хороший подарок для мужчины, которые любят ремонтировать мелкую бытовую технику.